Если вы покупаете квартиру в Паттайе для того, чтобы сдавать ее потом в аренду, вот вам небольшая история. В Таиланде запрещена посуточная аренда, и свою квартиру вы можете сдать только на месяц минимум. Посуточно можно сдавать только в тех кондо, где есть отельная лицензия. Каждый год в кондо проходит собрание жильцов. На собрании жильцов можно предлагать какие-то идеи, новые правила и общим голосованием их либо принимать, либо не принимать. Во время коронавируса, когда жильцов не было в Таиланде, те оставшиеся, которые здесь были, предложили такой закон, что в кондо аренда будет минимум 3 месяца. И, естественно, принят был этот закон, потому что все за него проголосовали. И потом все, кто вернулся и захотел сдавать свою квартиру, хотя бы на месяц по правилам, уже не могли это сделать. Что им остается делать? Смириться с этими правилами. Вот, покупая квартиру в Паттайе, имейте в виду, что нужно ходить на ежегодное собрание владельцев.